Всем привет! Хочу показать, как можно украсить дом, сделать праздник маленький для своих деток, особенно в квартирах, у кого, допустим, нет своего камина. Вот что я обнаружила здесь. Смотрите, какая хорошая идея. Этот камин сделан из коробок, да? И как красиво это все оформили. Посадили замечательных, симпатичных мишек. И можно же делать маленькую фотосессию. Поэтому у кого нет настоящего камина в доме, подумайте, может быть, вы так нарядите свою квартиру к Рождеству.